дома стреляет лазером. Ну, вот два человека здесь, сюда. Два человека рядом. Ну, если они занимаются... Идея появилась у нас у оперативного отдела, появилась исходя из опыта, то есть есть парни, которые уже играли в эту игру, она довольно-таки тактическая, но сначала парни игрались, так, так сказать. А потом уже после третьего, четвертого, они уже начали реально включить, включить головы свои, понимать тактику, работать в двойках, в тройках, понимать, что здесь происходит. Потому что э, от этого их жизнь на передовой будет зависеть. Как они будут э, отрабатывать, так они будут и воевать. Очень много положительных моментов в плане физической подготовки, в плане понимания, как ведут себя ноги и руки во время боя. Я считаю, она развивается со всех сторон и достаточно полезная для бойцов полка. Ты видишь, где ты неправильно сделал, ты полностью отдаешь себе контроль. Если в реальном бою тебя убьют, то ты уже не отдашь себе, к сожалению, контроль. Здесь ты поднимаешь свою планку, видишь свои действия и можешь полноценно оценить себя со всех сторон. Подержик, берешь троих, та же задача, что и у Остальных на зеленый. Четверых, У да? Троих, вас четверо в обороне. Еще один. Пошли. Я.